помню, хотя пойду. Папа сказал, что я не курю. Я не знаю, она что свечку держала, куда я не пила и курила. Я не курю и не пью. Максимум в жизни. Не, серьезно, я люблю. Щитовидка просто инфекция. Как убиваться? Инфекция щитовидки. Да, я люблю это. Почему ты говоришь по-русски, но не по-украински? Я с рождения говорю по-русски. Я как только родилась, сразу встала такая. Привет. Привет. Или сколько мальчиков сейчас смотрит? Не знаю, но я думаю мало. Ну мне все равно. Oh, hello, Lika. And you're very beautiful. Что я сказала? Ладно. I love you so much, my love. Тихо, я сейчас запишу. О, да. Бля, цветами это обидно. Привет, моя Татьяна на казахском будет. Селем Блин, так круто. Сейчас. Она здоровья даже. Да блин. Это ты так чихаешь? Нет. Это кто? Видео. Буду работать, блин, да посиди. Чтобы была достойная зарплата, чтобы обеспечивать свою семью. Синь дурака уже часовой ты видел. Сергей может выполнить письмо. Вот так, мама, это не то слово. Особенно когда больная. У меня еще голос какой-то. Да. Это печально, но правда. Нет, на самом деле у меня голос нормальный. Но он какой-то сейчас странный. Да. Надо хорошенько постараться, чтобы видеть. Поэтому готов потратить на отдых бабушек свой месяц. Ой, спасибо большое. Я не знала, что такое я чихаю. Я думала, что чихаю. Ты как? Я тоже хорошо. Хорошо, мне надо списаться на после эфира. Я уже почти... Ребят, еще 5 минуточек с вами живу и буду... Кстати, вот такой вот трэш картошечка здравия. Ну, ничего, они отрастут, я это пощу. И не прекрасно. Давайте я быстренько покажу какие-то такие фоточки. Вот у меня... Вот моя фотка. Это мой бумеранг. Это фотка. Это фотка. А, ребята, это сейчас. Моя фотка, моя фотка, моя фотка. Моя фотка, моя фотка. Мое видео. Я тоже хочу. Я не хочу. А, я смотрела, знаете, что аферисты в сетях там звук написано. Обожаю. Давайте я быстрее прыгну. О май гад! Я не знаю, что это будет. Не, я не буду даже брать ноги, зачем? Вы посмотрите, как я не... О, вот это будет стоять. Да, можно... Посмотрите, это я томатик. О.
моя фотка, которая мне вышла. Вот такая. Вот такая. Вот такая. Вот такая. Вот эти вышло. Это вообще вода. Сейчас я еще буду. Хотите прикол? Это я. Это тоже я. Это тоже я. И это я. И это я. Это тоже я. Это я. Вот это, видите, это волна, это я. Ой. Что-то пошло не так. О май гад. Как это переключить?